Так, друзья, а сейчас я вам расскажу о плюсах кухни без ручек. Посмотрите, здесь у нас имеется кухня с профилем Гола. У нас нет выпирающих ручек, соответственно, когда мы идем, мы ни за что не заденем. Удобно протирать. Вот так все можно, даже если что-то пролилось здесь, протереть. А хвататься очень удобно. Здесь удобный захват. Выглядит красиво, минималистично, эстетично и шикарно.